Ему нигде не было места в ту ночь, когда он был рожден, хоть каждый был о нем известен и каждый был осведомлен. И зря стучал Иосиф в двери, прося впустить его в дома. Их запирали, не хотели, чтобы жизнь была там рождена. Ища причины отказаться, закрыли двери пред Творцом, а он так жаждал там рождаться, благословить их светлый дом. Но были все в своих заботах, в своей одной большой возне, погрязли в бизнесах, работах и ежедневной суете, и все казалось слишком важным, чтоб просто в сторону сложить, чтоб, когда Бог стучит, однажды взять просто двери и открыть. Но нет, там кто-то ужин стряпал, учился кто-то, кто-то спал, кто над родным у гроба плакал, а кто-то Санту в гости ждал. Кто строил дом, а кто влюбился, а кто в кафе плясал и пел, а кто-то в детях растворился, кто интересный фильм смотрел, кто к свадьбе быть хотел готовым, кто ждал гостей, кто клял врагов. Но дверь открыть и встретить Бога в ту ночь никто был не готов. И жизнь текла в обыкновение своим обычным чередом. Бог всем мешал своим рождением. Отверг Иисуса каждый дом. Закрыта дверь, одна, вторая, и город жил в закате дня. Иосиф мимо шел, страдая. Нет, Боже, места для тебя. Нет ни одной открытой двери. Глаза закрыты и сердца, чтобы распознать тебя сумели. Рождение в этот мир Творца. А я хочу, чтобы глаза прозрели, и сердце новое хочу, слепом и черством в Вифлееме. Я догоню, я закричу, ему не дам я удалиться, склонив колени и главу. Я закричу, пусть Бог родится в моей душе, в моем хлеву. Да, не хоромы здесь, я знаю, воняет прошлым мой порог, и грязь ошибок налипает навозом на подошвы ног. Пустая сохшая солома, пустые мысли и слова. Прости, имею я немного, вот этот хлеб, моя душа. Зайди с женой, располагайся, а я готова, буду ждать. Рождайся здесь, мой Бог, рождайся, так рада я тебя встречать. И криком детским озарится мой хлеб, откроются глаза, с Иисусом вместе вновь родится моя душа, моя душа. Звездой Давида с небосклона они вдвоем освящены. Так стало Господу угодно родиться в хлеве от жены. Не брезговал моею грязью, за вонь в хлеву не упрекал. Небес невидимой связью двоих навеки нас связал. О Рождество, звезда Давида, Иисуса крик пронзила ночь. Ты миру Бога подарила, а Богу подарила дочь. О, Рождество, твой смысл сегодня народ попрал и не сберег, а для меня оно навеки в моем хлеву. Рожденный Бог, в моей душе, рожденный Бог, слава Богу.